Всем привет! Chevrolet Malibu 2017 года, 1,5 литра бензин. При езде по неровной дороге слышен стук задней подвески справа. При замене ступицы колеса я выявил причину, заказал запчасть, она пришла и сейчас буду ее менять. Для начала нужно ослабить колесные гайки, поддонкратить автомобиль и снять колесо. Проблема в опоре амортизатора, который я сейчас и буду менять в сборе. А почему в сборе, покажу. Для этого необходимо открутить 3 болта сверху и 1 болт снизу. Берем головку на 15 и откручиваем верхние болты. Чтобы открутить нижний болт крепления амортизатора, потребуется ключ и головка на 21. Болт приржавел, поэтому его нужно обстучать молотком. Теперь можно откручивать. Болт открутили, вынимаем его и снимаем амортизатор с опорой. Что мы видим? Видим мы ушатанную опору амортизатора с большим люфтом и проворачиванием. А вот для сравнения амортизатор, который я заказал на разборке за $30. Он идет в сборе с опорой и пластиковым пыльником. Здесь подушка в идеальном состоянии, никаких люфтов нет. Сейчас я сниму опору и покажу ее поближе. Опора вышла из строя и требует стопроцентной замены. А причиной, почему она вышла из строя, является амортизатор. На нем, оказывается, погнут шток, что из-за пыльника изначально не было видно. Посмотрите, как он согнут, да и пластиковый пыльник лопнут. Машина пригнана из США, там был удар в заднее правое крыло. И, видимо, во время удара погнуло шток амортизатора. Пыльник скрыл эту проблему, и машинка так и каталась. Так как шток погнулся, то он начал ходить не вверх, а в сторону, создавая дополнительную нагрузку на опору, что в итоге и вывело ее из строя. Вот сравните, как выглядит исправный и погнутый амортизаторы. Погнутый 100% под замену. Установка его производится в обратном порядке. Сначала болт снизу, затем 3 болта сверху. Затем устанавливаем на место колесо и затягиваем колесные гайки.
Кому было полезно, не забудьте поставить лайк и подписаться на канал, так вы не пропустите новые видео.